Илья с двумя Лизами, это ж, блядь, как Твикс в хуй слиплись, тонкие, липкие, и рванули на фан-встречу этого косичкового чувака. А отвертка есть у кого-нибудь? У меня есть. Реально? Ну, у нас тут пиздец, дверь упала. Люди же сейчас подумают, что мы прям с аэропорта в Крамбл-Хуке спали. Так и есть. Илья очень хотел леопардовый ковер. Leopard. We booked in our reservation with Leopard Rock. Слушай, Радио! а как мне туда? Прыгай, залезай! Подождите, а где здесь... Ребята, угадайте, кого я жду. Вы откуда ехали, блин, с Сыктывкара, что ли? Что так долго-то? Да меня как будто переебашило 2 недели на колесах. 2 недели. Привет! Боже, блядь, я не могу. Ребята, а что случилось? Это жизнь. Знаешь, вот очень подходит вот это вот, тоже, может быть, тоже к вам в машину положим. Сам мужик достаточно. Лиз, мы были в роуд-трипе, 3-я неделя. 3-я. А ты кому рассказываешь? Лиз, мы были в роуд... Лиз, У нас уже Лиз, мы были в роуд-трипе 3. Мне вот это нравится очень. Я теперь понимаю, как вы выдержали это двухнедельный Вообще-то, это еще 2 литра, а мы таких штук 5 в день. Реально? Да. Илюша, знаешь, сколько пью? Я даже в ахуе сама. Кофе полезно для здоровья. Десерт. Кстати, это я обожаю. Они её весь день голубичку. едут с нами. Они все еще едут? Да. Ты как будто в микроволновке 40 минут грел. В них такой вайб. Подожди, у меня там еще кола 2-недельная. Там это И она где? взрывается в багажнике в переднем. Она реально взорвалась. Лиз, Это то, что ты в близкие выкладывала, типа, Кока-Кола, все? Да. Он, я говорю, Илюш, не надо, наверное, пить. Она все-таки реально 5 дней лежала, типа, в капоте. Лиз, Ребята, кажется, в этом месяце у меня загорелась в голове новая лампочка. Постоянная фоновая тревога — это самая сложная вещь для психики, которую только можно себе представить. Сейчас очень многие работают на фрилансе, и я в том числе, и в какой-то момент ты перестаешь понимать, где у тебя заканчивается работа и начинается отдых. Ты вроде бы отдыхаешь дома, но в голове постоянно крутится. Сейчас вот я еще отвечу на одно сообщение, сейчас я еще сделаю одну маленькую задачку, и проблема в том, что это потом никогда не наступает. Такой хронический стресс в свое время повлиял на мой сон, у меня появилась жесткая бессонница, на мою концентрацию, и, конечно, это напрямую влияет на старение организма. Недавно мы с моим психотерапевтом разрабатывали для меня специальную систему отдыха, и оказалось, что это тоже задача. Это очень сложно. Отдыхать без чувства вины и без вечного просмотра своих заметок и задач. Также очень важно разбирать причину своих фоновых тревог и мыслей и проговаривать их со специалистом. И знаете, это сравнимо, наверное, с тем, как вы пропылесосили свою голову от всего мусора, который там скопился. На сервисе онлайн-психотерапии Ясно вы можете подобрать специалиста именно под свой запрос и начать заниматься из любой точки мира. Если возникают любые вопросы, вы можете обратиться в службу поддержки, а помогает вам подобрать специалиста очень простая анкета. Если вы давно чувствуете, что постоянно живете в напряжении и откладываете заботу о себе на потом, то, возможно, сейчас самое лучшее время, когда стоит начать. По моему промокоду Мадрид вы получите волшебную скидку 20% на первые 3 сессии. Обязательно используйте ее при регистрации. Будьте здоровыми, счастливыми и смотрите мой влог до конца. А куда едем? Нахуй, как я понимаю. мы едем нахуй. Ой. Она бедная, несчастная, ебашила, бомбила, блядь, 3000 километров. Подожди, а вот сейчас вот то, что вы ехали 5 часов, это все она вела? Мы часов... Сколько часов мы ездили? Она все время вела. Она все... 3 недели. Ты ни разу рулем не управлял? Ну, если куда-то выезжали, там редко, за редким исключением. Ну, я, кстати, доверяю вот этим технологиям в плане Я бы не Теслы. доверял, конечно. Мне Лизочка привезла, смотрите, что там, буринсу из Джапена. О, дайте мне покажу свои навыки. Окато соно. Подожди, я еще... Каждому по чемодану и по юашине. Лиз, а что происходит? 60 килограмм. Главное, сапоги ковбойские, а ковбои всегда готовы. So we're sold out already. So I'm so sorry. Илья очень хотел леопардовый ковер. We booked in our reservation with Leopard Rock. So it was like,
We like Uh-huh. influencers. It's for us. It's really important. And I also see you have ADA. Yeah. So can we switch That one to doesn't that? have the leopard, but for now, let me go discuss it with Yeah, my because manager. I book with leopard. Uh-huh. It's important. Yeah, For okay. content. Yeah, not we for, are- like, yeah, us no, for no, no, content. yeah. And thank you very much for Of course, understanding. of course. If you want, you guys can wait in the lobby for now, Yeah, and then and you I can will move the car repart for it. now. Yeah, I Yes. will move. Нахуй, пожалуйста, давай оставим на этот пункт. Нет, тебе не Я понравится. очень хочу писать. А пописывай на ресепшене, пописывай. У них по-любому есть где пописать. Бля, мы как бабки с базара. Ты пописай на ресепшене, у них-то по-любому есть где пописать. Все, что я поняла из этого дескрипшена, это кудасай и цукатте. Это, по-моему, нанеси или подержи, что-то такое. Я прогуглила. Используйте. Илья очень расстроен, но у нас зебра. Ну они охуели, блядь. Мы за $600 этот номер, $300 в сутки мы забронировали. Извините, мы за $600 за 2 дня могли бы забронировать, блядь, 5-звездочный отель, где нормальная парковка, где нужно, блядь, вот так вот не таиться, чтобы выехать. И мы- Илья, зебру для вас убили специально, положили вам под кровать. Какая трубка мира. Алло, это леопард? Нам бы, блядь, Нам бы в леопард бы- как-то Нам бы вас к нам в номер. Нам бы вас увидеть. Слушайте, трубка прям как из фильмов старых. А тут вот в этом и прикол, он такой типа ретро, такой, знаешь, Голливуд вот этот вот. Как смотрится, посмотри, а. Ну, Ты а посмотри, леопардик был бы, конечно, посочнее. Да. Короче, ребята увидели у какого-то блогера информацию, объявление. Срочно, все собираемся в 8 вечера на прыгающих машинах. Поняли, как в GTA? Мы приезжаем, а здесь только одна вот такая машина стоит, вот такая. Но они реально выглядят так, как будто они из GTA. У него еще футболка Тупак с Тупаком. И я говорю, надо подойти и спросить, извините, у вас машина прыгает, а можете попрыгать машиной на влог? А у нас, как думаешь, машина прыгает? А у нее как будто лазеры из глаз. И сзади сука написано. Вот, у них клуб. Ага, клуб Вот. любителей попрыгать на машине. Да. Это называется low ride. Вот это когда машина. Ну, реально лоу. Девочки, надо попросить, может, мы как-то прикинемся фанатами. Ага. Мы 831 подписчик, и чтобы он попрыгал для нас. А как это сказать? А у вас машина не прыгает? А он по-русски говорит? Нет? Но мы по-русски его и спросим. Засталкерили какого-то человека. У него с косичкой, блядь. Он косит под такого темнокожего, блядь, катается на этих машинках, знаешь, которые поднимаются подвеска. Хуя. Расскажи ебуческую историю, значит, про Илью и 2 Лизы. И никто, сука, не прыгает. Илья с 2 Лизами, это ж, блядь, как Твикс в хуй слиплись, тонкие, липкие, и рванули на фан-встречу этого косичкового чувака, который косит под рэпера с Бали. На своих прыгучих тачках с гидравликой хуярят сальто в воздухе. Приезжают, а там пиздец, никого. Фанаты слиняли за шаурмой. Они втроем нахуй сани зажжем и начали прыгать на своей развалюхе. Этот чувак вываливается из-за куста, глаза на лоб. Пот, стоны, Твикс тает, все в липком месиве. Ребята, мы приехали в Оревон перекусить. Внимание. Вот такой набор. Что это за круг? Это лапша, прикинь. Это спасательный круг, Илья. Я говорю, Илья, а что у тебя такая трубочка длинная? Это чтобы повыебываться. Это Хелли Бибер. У нас, да, ребята, как это, с голодного края приехали сразу смузи. Ребята говорят, что на протяжении всего трипа, 14 дней, они не ели ничего, кроме бургеров. И они очень рады приехать в цивилизацию. И съесть бургер. И За $32. Это что такое? Маленький мини-бургер? снова взял бургер. Да. Итак, композиция, значит. Вот это все. А я взяла себе суп из брокколи. Это мой смузи. Знаете, мне... Все банки ставишь. А я трубочку вот так вот. Это многофункциональная банка. Ее потом можно для окурков использовать. Здесь проходила жизнь. Ну, роуд-трип вот так 3-недельной давности проходил. Илья, что случилось? Здесь остатки колы. Посмотри. А мне, знаешь, что нравится? Вот эта шляпа, которая там лежит, какой-то ковбой был убит. Короче, за мной сейчас заехали Лиза и Илья, и я слышу музыку. Я очень надеюсь, что это не из машины, которую они арендовали. Точнее, нет, наоборот. Я надеюсь, что это из их машины. Бля, а где музыка? Почему без Кати Самбуки? Слушай. Радио. А как мне туда? Прыгай, залезай. Подождите, а где здесь? Блядь, 1 second. Это автомат? Да, это автомат. One second. Илюш, назад едем. Я знаю.
Ее так сложно управлять, пиздец. Ну вот она прям говорит, и на самом деле сложно ощущать. Она огромная, вы выехали просто как на гусенице на какой-то. Ребят, чувствую себя настолько passenger princess. Нет, passenger queen я себя чувствую. Полно, знаешь, еще музыка у меня в голове играет. Дольче Габбана. Shit into the drum, shit into the boom. А давайте включим ее на телефоне, с телефоном. Знаете, будем вот так вот слушать. Мы хотели попросить колонку тебя вынести. У меня есть. Блядь. Ну что ж вы думаете, а потом говорите? Надо наоборот сначала говорить, а потом думать. Вообще солнце шикарное. Давай чуть-чуть, чтобы сзади тоже солнце было. Чуть-чуть вперед. Чё томаты, чё томаты? Все. Заебись. Стоим нормально? Стоим охуительно. Теперь надо понять, как остановиться. Вау, посмотрите, какие детали у этой машины. Это же просто... Это Кадиллак, короче, старые ребята арендовали. Девочки занимаются чем-то важным. Вот так, попочку вперед. И у нас идет работа. Мы приехали в такое место с пальмой. Смотрите на этот носик у машины. Такой прям злой. Девочки, надо с носом сфоткаться. Он прям такой, знаешь, роковой. Илюш, там тебя видно. Так и задумано. Илья придумал концепт. А чем вам не нравится? Посередине. Пузик, это же, Мы в Америке, у нас бодипозитив. Вот. О, вот это супер! Очечки надевай. Илья, это офигенно! Это офигенно! Я муха. Это скажи Это охуенно. просто! Нет, обратно. Ой, и блядь, чтобы Hello Kitty девочки, было видно. и Вам чтобы не угодишь, блядь. Ага. Вот так вытяни головку туда, вот так. Вот так, знаешь? Илья снимает тиктоки, как мы похитили его в багажнике. I know he can. I get him hot and bother, so high he needin' water. He wanna be my everything. А мода как-то поприятнее в управлении. У нас просто сейчас такой был фейспалм, короче, Илья такой говорит: девочки, меня похитили на, как это называется, на Кадиллаке. Я говорю: ну скажи спасибо, что не на моде. И Лиза такая: Лиза. Ну, а мода, Лиз, кстати, поворачивай. А мода офигенная, я не спорю, но просто прикол в том, что китайский автопром не улучшает их машины, они просто делают новую каждый год. И вот в этом их проблема, типа, машина-то, конечно, кайф, но, блин, прикольнее, когда на каждый год они какие-то новые штуки придумывают, знаешь, там, блин, вот как у BMW или еще какие-нибудь таких, крылья там к машине. Я брала Амоду, когда еще была замужем, и у меня у мужа не было прав, и он учился на ней. Ты замужем была? Как интересно. Да вроде бы, по-моему, было такое. Ой, ребята, мы в Америке! Авиасейл! Господи, какие-то сумасшедшие туристы в этом Лос-Анджелесе. Чтобы вы понимали, нам даже вышли помочь. У нас настолько... Машина неуправляемая, она огромная, она как 5 машин, что нам вышли помочь. Thank you so much for your help, yeah, because it was kinda difficult, kinda complicated. Резкий поворот будет, так что готовься. Но, блядь, никого нет, можно занимать все место. Поехала налево. Поехали. Наш маршрут не меняется, мы в Ереване опять, просто каждый день одно и то же. Лиза резко перехотела в туалет. Короче, друзья, у меня новое развлечение. Я в этом Ереване попробовала все супы. Мой самый любимый — это морковный. А где он морковный-то? Господи помилуй. Вот он, морковный с имбирем и вот такой с брокколи на курином бульоне. Но это нам не интересно. Мы хотим горячего поесть, правильно? Потом я у них уже попробовала абсолютно все вот эти вот тортики. Просто все. То есть за полгода Лиза Мадрид протестировала все. Моим любимым остается вот этот cinnamon roll roll, который без выпечки, без муки, без всего, без молока, только веган. Он невероятно вкусный. Это просто как будто очень мягкий, вкусный пончик. И я сама их готовлю, я рецепт выкладывала вот, может, пару месяцев назад. И пироги вот эти просто офигенные нафиг. Так, ну что, друзья, я вам уже рассказывала во влоге из России, что моя бабушка делает самостоятельно варенье, самостоятельно собирает кучу ягод каждый год. Это, так как ты понимаешь, с ягодами, это просто без ягод возьмите ложечку. Дикие какие-то из одной
Тарелки едят. Все Из одного ведра, я бы даже сказала. Это очень вкусное. Я сейчас приехала в Магнолию и думаю, попробую новинку типа на влог. Ну, просто попробую, сравню что-нибудь с мусси, может быть, какую-то идейку подкину. И вы прикиньте, у них в этот раз чернично-голубичные новинки. Мне просто пипец как повезло, потому что, ну, это реально совпадение, которое должно было случиться. Только мы будем делать в России с вареньем моей бабушки, реально вареньем, которое моя бабушка сделала. А сейчас попробуем, протестируем Магнолию. Вот так у нас выглядит пудинг. Вот так вот. Это прям черника. Это очень вкусно. Это, наверное, самый вкусный пудинг Магнолия. Мне нравится гораздо больше, чем банановый. Тут кислинка есть. Ой, там прям джемика много, смотрите. Ну, видите, прям джем. Вау. Excuse me. Вау, бля. Это прям как чизкейк с черникой. Блин, нам надо так же сделать. Маша, ну-ка включайся. А нам тоже есть чем ответить. Мы совместно с твоей бабушкой поставили в муссе целую гору черной смородины. Свежая ягода. Первым делом, естественно, пудинг. Пудинг у нас будет с ванильным бисквитом, с крамблом, с овсяночкой и много, очень много кислой ягоды, черной смородины. Вот такой вот он красивый, разноцветный. Oh, God, it's so good. So good. Посмотри, ты только посмотри. Ну еще вообще супер свежая, только-только из печки, все сочится. Это очень вкусно. Причем кислая ягода очень клево сочетается именно с темным кофе. И давайте попробуем капкейк. Он так выглядит, очень красивый. Сахарная кома, конечно же, как обычно, сахарный диабет. Это самые вкусные спешлы, я клянусь. Вот эта кислинка от черники, смешанная с чизовым кремом сверху, крамбл, печешка. Очень вкусно, бля. Next Positions вот такие дорого-богатые, щедрые утренние маффины с протеином, овсяным крамблом и кучей ягоды. Это вот прям перехватил, позавтракал. Оп, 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 оп. Из-за того, что ягода цельная, она не замороженная, свежая используется. Она прям, знаете, лопается прям во рту. Ну, а как же еще без специального десерта? Специальный десерт на этот раз — это то, чем я, искренне горжусь. Самый вкусный веганский чизкейк, который я ела где бы то ни было и когда бы то ни было. В этот раз мы сделали его арахисовым, прям с арахисовой пастой. Мы сделали вот такие вот завитки, вот такие завиточки из арахисовой пасты, коржик тоже с арахисом, варенье с баночки, прям бабушкина. Я не знаю, почему так вкусно. 3 августа до 10 августа спешл ягодные поля бабушки Лизы Мадрид. Также у нас будет еще малина. Она будет в напитках. У нас будет матча с малиной. И у нас будет новый лимонад. Он будет малиновый с грейпфрутом. Так что обязательно ждем вас в Мусе с 3 по 10 августа. Приходите. Чувствуешь, как силы прибавляются? У меня не убавлялись. Хочешь этот день провести замечательно после такого завтрака? У меня пиво есть. Лиз, у меня дежавю. Мне кажется, я схожу с ума, и мне видится одно и то же. Кока-навора. Очень вкусно. Обзор. Моя любимая еда в Ереване очень нетипичная. Из-за того, что я здесь живу... Да что ж ты едешь-то, дорогая? Куда едем? Короче, из-за того, что я здесь живу уже очень давно, уже 7 месяцев, я, знаете, уже перенасытилась вот этими всеми смузями и все такое. У меня здесь вот такой вот зеленый чай, обычный жасминовый зеленый чай, офигенный, бодрит лучше любого кофе. И вот такие вот роллики, они без риса, они внутри с крабом, сверху рыба и авокадо. Ребята берут вот такие вот себе наборы, как обычно. Ой, блядь, извини, Лиза. Тадакимас.
Как только я выключила камеру, случилось непоправимое. Но это принт. Это леопардовый принт. Я в ахуе. Такой ролик. Oh, God, it's so good. Короче, мы идем, мы просрали начало экскурсии с привидениями. Мы должны были искать привидений. И мы идем с Лизой по Голливуду, и Лиза такая... Блин, вот бы деньги потратить, да? Вот бы деньги. Копеечку какую-нибудь куда-нибудь сунуть. Да. Я говорю, ага, не говори. У меня, если что, глаза до сих пор... Мы только что мини-соп проходили. Я говорю, у меня глаза, если что, до сих пор вот так вот. Я уже на сувенирки засматриваюсь. Я хоть тоже. куда? Я тоже. Хоть бы копеечку потратить. Мы были 2 недели в роуд-трипе. Мы не тратили Ничего ни на что деньги, у меня уже руки на том чесались. Где, сука, усики наши? На усики это мы должны были ходить вот так вот с усиками и искать привидений. Да, и нам должны рассказывать о призраках, вот так вот. И должны были электронный датчик дать, где показано, знаешь, вот это уровень призраков. Уровень призрака. Как радиации бывает мерить, а бывает вот это Потусторонних, миров. паранормального Да. явления. Но знаешь, что я хочу сказать? Что нам и так норм. Ну. Нам и так норм. Вот так вот. Зашли с ребятами в 7-Eleven. Я смотрю, такой маффин. Прям так бы сладенького мне хотелось бы сейчас отведать. Вот так вот поворачиваю. Вот это нихуя себе! Как это возможно? Я имею в виду даже не вот это, а даже то, что вот просто добавленного сахара 40 грамм. Это как возможно-то? Или вот двойной шоколад вот такой вот. 47 грамм сахара всего лишь. Шикарно. Ребята, я все-таки зашла в Минисо, потому что усики мы не нашли. Я вижу тут Powerpuff Girls наших любимых. Мою любимого этого корпорация монстров, история игрушек. Мы недавно, кстати, как раз ходили с ребятами. Я, Аму, Николас. Мы ходили на историю игрушек, нам очень понравилось. Но, честно, мне Disclosure Day и Obsession понравилось гораздо больше, чем история игрушек. Хотя обычно я смотрю только мультики. Но тут эти два фильма просто... перфекто, просто идеально. Вот, смотрите, нашла вот такие Lemon Milk Star Crisp. Это, видимо, как такие рисовые хлопья. Боже, тут так много всего с Powerpuff Girls. Я в шоке, посмотрите. Мне запрещено ходить по этим магазинам. Я тут недавно в Кореятауне нашла такой же магазин. Я нашла там тушь, которая высветляет брови и ресницы идеально в цвет твоей кожи. То есть не белым, как у нас, а прям вот это японцы вот любят тоже всю эту движуху. И, короче, здесь вот это вот все, девочки, мне нельзя в такие места ходить. У нас тут вот такой, значит, как это сказать, показ мод. Лиза меня нарядила. Лиза, покажи-ка меня. Илюш, Илюш, посмотри меня. Сейчас, подожди. Не, ну на ковре вот такая, да, у нас У пружинка. нас, значит, маечка Задик Вольтер, юбочка Август Барончик. У нас, извините меня, очень нишевые гольфы. Гольфы, можно гольфы? Гольфики. Значит, туфли у нас Дольче Габбана. И очень нишевый японский ободок из японского местного магазина. Да-да. Вот так вот. The next day. Встретились с ребятами на 20 минут, немножко на таком разъебанном вайбе. У Ильи. Илья, ты знаешь, да, что ты футболку вверх ногами надел? Да? У тебя там косы сзади. Блять. Доброе утро. Дверь, говорят, у них не закрывается у машины, вот это уже правая. Ребята сегодня выселялись из своего отеля, потому что Илья сегодня уезжает в Сан-Франциско. И мы остаемся с Лизой вдвоем еще на... Сколько получается? На 2 дня, да? На 3. На 3 дня. Почему она не закрывается? Давайте ее этой, как фанерой забетонируем. Оно не закроется ли? Пизда моим милым сумочкам. Пока мы крэмбл-куки-то будем пробовать, все сумочки из пиздану. Мы зачем встретились? У меня пара через полчаса. За это время нам нужно успеть попробовать новинку Crumble Cookies. У них вышла какая-то суперкалорийная бомба. Но... Ну что? Дверь нахуй не закрывается. Тарантайка все. Она не А закрывается. я вам говорю вчера, что когда я садилась, первый раз не было такого. А вот потом это началось. А что началось-то? Ребят, у вас машина, блядь, не закрывай. Ее бы как-то уже в 1967. А вы знаете, правильно говорят, все старое должно оставаться в прошлом. Ее надо приподнять, короче. И давайте я попробую. Бля, никогда бы не подумал, что я буду этим заниматься. А как мы поедем? Отвертка есть у кого-нибудь? У меня есть. Реально? Круто, это просто так он к слову сказал? Да у нас тут пиздец, дверь упала.
Ну, что, Тарантайка осталась в 1957. Прикинь, если он сейчас отвертку принесет, что я себе в жопу засуну, что ли? Подождите, у меня есть идея. Есть идея, есть икея. А то, что к нам подошел мужик, это ты реально отвертку принес. Вот такого размера, просто огромного. Я ему говорю, слушайте, а мы что-то поняли, что отвертка тут-то не поможет. Короче, в итоге с чемоданами идем в Крамбл Кукис. Я в шоке. Ну а что, в открытой машине-то оставлять сумочку, как будто не вариант, такую дамскую. Establishing Shot, заходим в Крамбл Куку. Нам, пожалуйста, чемодан дубайского шоколада. Так, что у нас здесь? Бля, люди же сейчас подумают, что мы прям с аэропорта в Крамбл Кукис полетели. Так и есть. Смотри, какие печешки. Это ужасно выглядит. Как будто тараканов, блядь, травить. Вот у них появилась новиночка. Они Такой запоздали экземпляр. с трендами-то. Клубника в шоколаде, по-моему, полгода назад была, нет? А мы дубайский стайл берем или обычный стайл? Дубайский, конечно, тут и навалено, и сверху, и шоколад, и Дубай, и слева, да? Мы и то, и А то там попробуем. присутствует количество сахара? Нет, конечно. Это чтобы людей не шаки, чтобы люди тут в обмороке не Я падали. думаю, на сайте у них можно посмотреть. Готовая? Да. Подожди, мы все готовы. Тут еще 6 человек. 90 грамм сахара. 1000 калорий. Ну что, попробуем. Это в прошлый раз наша девочка, кстати, которая с нами тут пробовала. Она, мне кажется, у нее холодный пот прошел, когда она нас Вот и увидела. воспоминания. А чем есть руками нам? Блять, Ебать. реально не... Ебать! Спирулина. Я давно так не ел. Клубника, хочется сказать, жирнющая. Пиздец. Да? Это 100 раз лучше, чем печенье эти. Клубника прям свежая. Ну, как клубника свежая? Немножко мы почернели. Не. Ну нельзя, Юш. Ну, где тут клубнику увидела? А там орехов нет. Это орехи, реально. Она так говорила, а потом орех у меня случайно сожрала. Говорит, у меня сейчас квинки, потом говорит, пиздец, не понравилось. У тебя не зачесалось? Что снова? Теплинг, слава богу, не было. Значит, можно экспериментировать. Ну, какая-то, ну, Ой, черная. какой жуклик. Не, она реально свежая. Просто цвет такой. Черный. 3 hours later. И вот мы снова вместе. Спустя 3 часа я уже помеченная. Это что такое? Чем У- ты пометил? в Кто тебя универ. пометил? Меня пометили. А мы ехали, это Охранник просто в универе. пиздец. Лиз, мы ехали, пиздец, у нас дверь открывалась вот так на растопашку. Лиза ее вот так вот держала, и оказывается, они еще извинились перед нами. Это их вина? Да. Ой, ребята, из универа сразу сзади к Вольтер. Такой вайбик. Ну, кстати, прикольно. Знаешь, что напоминает? Манго. Апельсины. Ну, видишь, что они не все одеваются. Ой. Подожди-ка. Не засираем Эмму Чемберлейн. Ладно, Лиза на самом деле любит Эмму Чемберлейн, поэтому мы, собственно, сюда и пришли. Здравствуйте, дорогие друзья, всем привет. Это экстренный, срочный выпуск. Кафе Эммы Чемберлейн закрывается, потому что мы пришли с Ильей Беловым. И сейчас они закроются, нахуй просто опускаются жалюзи и вот так вот закрываются. Но все-таки у них как-то это не лыком мазано. Еще у нее продается вот такой вот кофе. Выглядит прям вот, знаете, ну для жертв маркетинга, а я являюсь жертвой маркетинга. Вот видите, какая у нас тут капибара. А ты что взял? Я взял вот такой банана-бред, но он, знаешь, сверху покрыт кунжутными семечками. Это прикольно. Так, дальше у нас вот такой напиток новый у Эммы. Олив Янг Глоу Матча Латте. Здесь прикол, открылась Олив Янг. Помните, если кто был в Корее, если кто смотрел мои влоги из Кореи, единственный офигенный магазин, который, ну просто, ну блин, ну, замена золотому яблоку в Корее. Это чисто Олив Янг. Это что, из Кореи? Да! Подожди, Они открылись стоп. здесь и Там в... курицы там нет? Нет. И тут еще в 3 раза дороже, чем в корейской оливке Янг. Пойдемте посмотрим. Это очередь. это... Нет. Все, что вы видите в ТикТоке, все, что хайпует, это все Олив Янг и стоит копейки. И они сделали, видите, какую-то коллаборацию Олив Янг Глоу Матча Латте. А так ее прикол вообще в пенках. У Ильи вот такой. О, боже, thank you so much. It looks so beautiful. You guys have Olive Young, right? That comes with a little voucher, so you guys can go to Olive Young and get a freebie. Вау, тебе ваучер дали. Вот все наши напитки. Сейчас будем тестить. Слушайте, ну у меня просто обычное вкусное ходище на миндальном. Так просто, знаете, тузу забить. Обычное ходище, ничего особенного. Типа, в Японии вкуснее. Ну как пенка? Пенка — это сгущенка. Офигеть. Это вьетнамская сгущенка здесь называется в Америке. Вьетнамская, но это обычная наша вот эта белая сгущенка сверху. Драгонфрут сверху, пена и посыпка драгонфрут сушеный. И внутри сироп драгонфрут. Вот поняла, розовый вот этот вот. Ты не удивлена? Ну ладно. А тут сгущенка. О, вот это заебись.
Я бы, кстати, из банок в России вот эти банки покупал битками и, блядь, сюда бы заводил. Потому что вьетнамская дороже стоит. А как тебе банановый бред? Бред, блядь. Сухой, Да, невкусный? попробуй. В мусе гораздо вкуснее, это правда. Да, это да. Пробуем Илюшин кофе со сгущенкой. На что-то очень похоже, не понимаю на что. Карамельный фраппучино в Старбаксе. Один в один вообще. Я тут недавно поняла, почему я в 5 классе весила под 60 килограмм с ростом 150. Потому что я каждый день ходила в Старбакс и пила по 2, по 3 фраппучино с карамелью. И это только напитки были за день. У меня были очень богатые одноклассницы, и мы жили около фестиваля торгового центра. И они постоянно такие: а пойдем в Старбакс, пойдем в Старбакс. В итоге я все 5000, которые мне папа давал на месяц, я все 5000 проигрывала на Старбакс на фраппучино карамельный. Венти сайз. Я могу ошибаться, но мне дали валид, который уже не валид. Сегодня 24-е, 26-е сегодня, а это до 22-го. Ару. Да? Да. Хороший подарочек, спасибо, Эмочка, большое. Мы сейчас вот так снимали Лизу вдвоем, и Илья говорит: а зачем, почему тебе надо, чтобы я пересел вот на это кресло вместо вот этого? Я говорю: ну, чтобы у Лизы, блядь, глаза вот так вот не разъехались. На 2 камеры-то работать, как она так будет? Все, мы с Лизой находимся в раю, мы все-таки отстояли эту очередь. Это очень по-корейски. А там еще с едой бы, если было что-нибудь, знаешь, типа в виде булочек, было бы очень прикольно. Лиз! Все, девчонки, все с огромными пакетами. Всем нужна оливочка. Сейчас будем копеечку тратить. Копеечку, копейка. Может быть, и даже несколько копеечек. А копейка рубль что? Бережет? Не бережет. Не бережет. Смотри, какая милота, какой крем для рук. Ой, какой кавайный. Вообще, скажи, повесил себе, так и пошел. А я нашла этот для веснушек. Frankel Pen. Ну-ка, поделись артикулом, пожалуйста. Артикул Wildberries там. Смотрите, как интересно. У них еще здесь вот такой вот есть отдел со всякими медикаментами, типа витаминами, всякими добавками, протеиновыми штучками, протеиновыми коктейлями. И я нашла, например, мармеладки такие есть, в которые состав входит Pineapple Cider Vinegar Powder. Ну, короче, что-то, какие-то витамины он в вашем организме восстанавливает. А вот это что тоже 1000 миллиграмм. А вот 1000 миллиграмм чего? Apple Cider Vinegar Powder. 2 мармеладки жуете, и все, и вы здоровы. Но есть вот такое вот я нашла. Это мелатониновые полоски. То есть, если проблемы со сном есть, кладите полоску себе на язычок. Там внутри у нас что? Витамин А, витамин Е и мелатонин. То есть, вы будете спать хорошо, и доза 100%, видите, прям восстанавливается за одну полоску. Или вот такая вот розовая пикмушная барбичная. Это биотин. Или, смотрите, вот такое тигриное утро. Значит, вы выпиваете шот, это джинджер-шот, то есть, типа, имбирный, оздоровительный шот, и вы точно никогда не заболеете. На самом деле, даже на мне было 1000 раз проверено, что вот эти шоты, которые здесь продаются, типа, иммунные, то есть с имбирем, с апельсином, они все очень работают. Они, правда, ядреные, скотина, то есть ты выпиваешь, ты потом вот с таким лицом еще полчаса ходишь. Я не заболела здесь ни разу в Америке. Я их просто пью очень часто. Ну, в неделю пару раз точно пью, плюс еще витамин С вот в этих шотах пью, так что вот ни разу я не заболела. Я взяла вот такие вот маски. Короче, это последняя была, которая оставалась. ПДРН, не знаю, что это такое. Я знаю только ФСКН, ПДНР, по делам несовершеннолетних. Но неоцинамид, он сужает поры. У меня поры пиздец, если честно. И вот такой я тоже, видите, с ПДРН взяла вот эти патчи. Вот так их клеите, и поры сужаются. Уже это, по-моему, ты уже дуркуешь. Какой тебе антивозрастной крем-лиз? Younger looking. Пойдем на кассу. Younger looking. Написано, моложе выглядеть буду. Завтра мы... Куда уже, блядь, еще? Смотри, что нашла. Для глазок вот такой кремик. Не работает, никто не работает для глаз крема, вообще не работает. Так, а крем-то надо купить-то? А что-то у меня за глаза сухие уже. И уже песок чувствую. Песок в глазах. Блин, а что, Younger Looking Skin мне? Куда тебе? На 3 года выглядеть? Пойдем. Ты смотри, лист уже разобрали, все, смотри, крема-то нет. Ты наверняка все в свою корзину положила уже, все собрала, все кремушки, никому не оставила, чтобы никто не молодел. Ну, дип, коллаген, он прям глубоко. Лизочка, пошли на кассу. Он прямо в недр проникает. Все, пошли. Господи, слава богу, что не закончились. Какой антивозрастной крем, Лиза? Ну, пожалуйста. И еще сразу, смотрите, после Кореи у нас, Япония. И уже на острове Хоккайдо находимся. То есть это какие-то... О боже, это же как эти... Как же они называются? Как же они во Франции называются, эти штучки? Мадлен. И еще в Яндекс.Лавке еще продают. Паштел де нато. А, извините, а вы точно Хоккайдо? Вау, посмотрите, какие. Japanese Earl Grey Tea. $24, я только сейчас увидела, блядь. Лизочка, а может еще крем... А может еще крем-брюле тартик вот такой вот взять? Ну куда? И так $26 уже это...
Ну, выглядит Кстати, очень нет, круто. пойдем, Ладно, всё, пойдем. хватит. Ты как мама моя. Лизе дали вот такой вот пакетик. Это подарок от Эмби Чемберлейн. Что же там, что же там? 3D-лифтинг. Это как раз для стареющих. Мне надо! И еще одна маленькая какая-то кути. Лип-ойл. Сейчас, если они в цвет не попали. Прикинь, какой-нибудь розовый такой. Лиза, у меня сегодня я сегодня Нострадамус, я сегодня угадываю все. Это просто Барби. Ну, кстати, под какой-нибудь аутфитик тебе, мне кажется. Аутфитик? А мы пробуем японские печенья. Эрл Грей вкус. Такой у нас тут Кром Хартс. Ну, жижа там нормальная. Не юбилейная, конечно. Начинка прям зеленый чай, очень нравится. Ребята, нам сегодня очень повезло. Мы пришли в самое хайповое место. Это греческий йогурт замороженный. Очень-очень полезный. Там офигенные добавки. Гораздо вкуснее, чем все любые замороженные йогурты в мире. И тут нет очереди. Обычно очередь стоит вот туда, до угла, вот так вот. А сегодня еще пятница. Это не замороженный. Это вот настоящий их йогурт, из которого они делают замороженный. Видишь, сколько вкусов? Можно взять замороженный вариант, и можно взять замороженный. Да. Роза, хейзелнат, орешек, шоколадик, обычный. Вот самый вкусный, обычный, и мне с медом еще нравится. Вон, видите, вот тот топпинг разноцветный, это мини-мотти. У них тут и семена чиа, и всякие гранолы, короче. И гаммис, видите, органик, типа органические. Я их попробовала, они вообще как бы не желатиновые, то есть они сразу тают у тебя во рту. Тут есть и ягоды, и финики, в общем, пе-пе-пе. Ну что, наваливаем? Мой любимый это plain tart и Greek honey, но еще вкусный шоколадто. Вот у нас так получилось, у меня вот так. Завидуй, пожалуйста, эстетики моей, ладно? У меня прям очень так это аппетитно. Ты, главное, не перепутай, пожалуйста. Ты что, не спутаю. Слушай, я вообще обычно не ем йогурт, я не ем кисломолочные продукты и молочные. Но вот здесь у меня кокосовый, и это очень вкусно. Манго очень вкусный. Я не пробовала, кстати, манго. На, возьми меня, там если найдешь. Я бы этим завтракала. Вот так вот, блин. Придется было и переезжать. А я фудгид. Йогурт есть. The next day. Короче, мы с Лизой. День номер 3. Day 3. Блин, кстати, очень красивый макияжик тебе идет прям. Твой вайбик. А то, что я немножко переборщила с веснушками. Я их вот так потом Я не херачила заметила. пудрой. У меня так же было, они черными стали в начале, и я думаю, не буду растушевывать, а в итоге у меня просто черные точки. Акне. Мы с Лизой, смотрите, что нашли. Ну, в плане... Очередь наша. Смотрите, вот видите, начало, и вот она протягивается за угол. Написано 50% скидка. Это куда? Нам тоже, наверное, надо. Нам тоже надо. А она там, и одежда не закончится через 5 Нам минут. тоже надо. Ну, сначала вот сюда вот я Лизу привела. Это типа самый хайповый американский секонд-хэм. Но это не самый крутой, который мне нравится. Его расфорсили, и тут все забирают очень быстро. Буквально типа за... Ну вот привезли, в этот же день уже этих крутых шмоток не будет. А, по-моему, он один в LA? Нет. Их штук 10. Мы уже начали копаться в дерьме. Посмотрите, какая девочка, какую отхватила себе курточку прикольную. Мне очень нравится. Но уже все разобрали, Лиз. Тебе надо было к 8 утра. Дорого очень. Дорого? Очень дорого. Это Миу-Миу, если ты можешь сказать. Это Миу-Миу, да, $100. Но посмотри, у нее и пятно здесь. Они какой-то кукурузный суп себе. Слушай, ну хорошенькая, да? А как ее отстирать от желтого пятна? Утенком. Короче, вот такой тут U2K. Мне нравится вайбик. Вот такой. Мы как раз завтра едем в Кореятаун. Надо бы найти какую-то одеждочку прикольную, типа как в корейском вайбе. Еще Лиза нашла вот такую вот кофточку. Тоже вообще этот бренд очень дорогой. Но здесь вот $179. Короче, вот такой бренд. Юниф, если вы помните. Это чисто из 2016-го. Лена Шиллер носила вот эти свитера. Такие разноцветные в полосочку. Вот это тоже был Юниф. И туфли такие сумасшедшие. Очень модные были в 18-м. На большой платформе. $100. Ну такая бабушечка, но мне нравится такое. Подготовились к нашему приходу. Вот Юми шлепочки моего размера, но Лиза говорит, они очень неудобные, но выглядят круто. Смотрите, за $500. А, кстати, новая, ну как новая, 2 месяца где-то этой коллекции. Да. Джинсики Acne Studios. А стоят они оригиналы, наверное, 1000, наверное. Да. И состояние у них кондишн охуенный. Так-то новые прям, новая вещь. А это потому что Музон Маржелка такой, она придумала. Это Маржела? Слушай, смотри. Слушай. Копейки. Просто гроши какие-то, да? Такая Skims, такая маечка, знаете, размера на 5-летнего ребенка. За 800 рублей всего лишь. Но в целом, короче, тут можно все бренды найти. Тут я видела уже и Addicted, вот эти вот все инстаграмные, да, бренды, Brandy Mel, все здесь это все есть тоже.
Оп, человек попал в рай шопоголик просто. Ой-ой-ой. Слушай, за $500 это вообще шикарно, по-моему. Да. Но она какая-то в состоянии уже прям дряхлая. Алкогольного опьянения. Абсолютно. А сколько Мураками стоит? $2000 Мураками. Это очень дорого. Очень дорого. Подожди, мой размер. Мы наконец-то нашли Лизе, что... Ой, музыка! Ебать такая, да, прям вдохновляющая на покупки. Музыка для покупки вот этих... Обувь своего размера, как удачно мы дошли. Мы, короче, решили встать в эту очередь. Мы не знаем, куда она стоит, но мы, как бы, да, где очередь, там и мы. Значит, там что-то крутое раздают. Двое из ларца одинаково с лица. Нам нужно, чтобы эта очередь закончилась через 40 минут. Нет, через 20 минут, потому что у меня кастинг актеров через 40 минут, и мне нужно быть в Старбаксе. И Лиза такая говорит, ты домой поедешь, да, актеров кастинг типа устраивать? Я такая, нет, в Старбакс. Смотрите, у нас, значит, вот такой секонд-хенд написано, что настоящий источник для инфлюенсеров. Мы как раз с Лизой инфлюенсеры. Не зря стоим. Пойдем инспо ловить. А я видела, там люди копаются в горе вещей просто. Там гора вещей, и люди как вот так вот роются. Времяпрепровождение. Не, ну реально, посмотри, вот. Блять, настолько? Да! Ой. Смотри, как они, оп, вот так вот. Смотри. Быстрее, девчонки. Знаешь, создают просто. Нет, тебе там дается, по-моему, пару минут, и ты типа что успеешь себе положить, что понравится, то ты и берешь. Боже, как тараканы. Слушайте, из этого магазина выйти просто нереально. Мы как в каком-то trapped in another universe. Обдувку на минимум, звук на максимум. Короче, у меня сейчас был мой первый кастинг актеров. Я была ассистентом директора, ассистентом режиссера. То есть мы сидели на кастинге, все были актеры-американцы, которых мы кастингировали. Я сдавала вопросы, я читала линии. Короче, лайн-ридером я была. И так было прикольно, что, Арман — это чувак, который директор для этого фильма. Это будет фильм 35 миллиметров, снятый на кинокамеру. Фильм про маффинмена. Я не буду вам историю рассказывать, наверное, это не очень интересно. Но, короче, история про суперзлодея маффинмена. Там детектив и задержанный преступник, который бомбу принес. В конце я прям разошлась уже. Вообще, лайн-ридер, он не должен никакие эмоции давать. Но я там уже... Do you know the Muffin Man? Короче, я там уже в конце, блядь, все. Мне очень понравилось, и Арману понравилось, как я работала. Он говорит, ты прям хорошая, иди. Ну, я, естественно, я люблю вот это поболтать, попиздеть. Я там сразу, Hi, Nick, how are you? How was your day? Like, today is too hot outside in Los Angeles. Are you agree with me? Короче, я там прям жестко болтала. Потом такая, у нас очень много претендентов, 5. Мы вам перезвоним. Спасибо вам большое. Так что мне понравилось, а сейчас я еду с Лизочком в кино на кладбище. Мы будем смотреть «Блондинку в законе». Но перед кинотеатром обязательно нужно взять какой-нибудь снэк, да? Мы взяли вот такой вот снэк. Почему не вот такого размера? Слушай, такой легкий перекус, да? Добрать, белка. Прям настолько? Ты на что посмотрела? На какую ячейку? На количество servings, типа на количество порций в этой упаковке. 20. 20? Я думала, одна. Ой, Лизочка, сколько же мы стоим-то здесь уже? Около 40 минут мы на кассе. Минимум. А как тебе моя поза? Слушай, Лиз, очень так это... Видно, что ты действительно ждешь 40 минут. Подустала. Немного утомилась. Чай зеленый. Мы с Лизой угораем над тем, что здесь в Америке во всех магазинах вот такой антураж. Везде какие-то орлы, американские шарики, американские флажки, вот так вот. Вот, 250 лет уже Америки. Слушай, она молодая девчонка-то. Слушай, по-моему, может быть, ей побольше? Не-не-не, ей реально 250 лет. Я недавно прогуглила, я офигела. Короче, очередь какая-то сумасшедшая. Видите, сколько там машин? Сзади нас куча просто. Тут пробки, мы стояли, да, мы стояли очень долго, мне кажется, минут 15 мы стояли в очереди. Сейчас мы заезжаем, и я говорю, мне бы уже хоть какую-то блондинку посмотреть. Мне бы уже не в законе, мне бы уже хоть в шоколаде. Можно в белом пористом даже уже. Я говорю, Лиз, мы пока с тобой в очереди стоим, уже блондинка в законе стала брюнеткой. Шатенкой. Вот такое здесь кладбище, очень-очень красивое. Там ходят черные лебеди. Еще здесь постоянно павлины. У меня фотография есть отсюда, где у меня прям павлин над головой сидит. Они тут орут. Лебедь, рак и щука. И вот такие захоронения. Таксы. Там что-то, могила с таксами. Идем смотреть кино. Ты чувствуешь запах сладкой ваты?
сладкой ватой, прям вот это из цирка, прямо как в цирке пахнет. Ну, пахнет очень аппетитно, я Очень, хочу. я тоже хочу. Посмотрите, как много народа, там фотобудка, тут что-то строится, какая-то прям дискотека, все фотографируются. Сладкая вата, я чую ее. Смотри, все сидят пикничают. Лиз, мы с тобой взяли, набрали хуйни какой-то. Надо было... Да, говорю, надо было 2 пивка брать. Еще там дарили помады и тушь, которые использовала главная героиня в фильме «Блондинка в законе». Ну, вайб же. Здесь у нас, значит, гриль, всякие там такосы, хот-доги, бургеры, мясо жарят. Вон я вижу куча-куча мяса. Здесь у нас пиво и маргарита еще есть. Лизочка, давай. Может, нажремся просто и поедем домой? И там еще попкорн, он невероятно вкусно пахнет, клянусь, вот как в цирке. Прикиньте, я просто иду. Это моя актриса из последнего моего фильма. Лиза, очень приятно. Капец! Ну хорошо, у тебя просто... Ты в кино, да, пришла тоже смотреть? Да, посмотреть. Круто, давай. Офигеть. Следующий будет 18 июля и 3 июля. То есть они, ну, прям, ну, типа не часто. Раз в 2 недели. О, Jurassic Park будет еще. Короче, там только что было объявление, что там Шрек и шоу с фейерверками. То есть потом на кладбище запускают вот так вот фейерверки. Удивительно, да? Удивительно. А у Лизы хот-дог. Очень аппетитно, да? Прям они мне его отдали вот так. Ну, в фольге хорошо. О, и это Pulp Fiction. Вау! Собака мордой вниз. Лиз, у нас самое уебищное застолье. А посмотри, пожалуйста, что у ребят, у них там колбаска нарезки. А вот там вообще они что устроили-то? Что устроили? У них в контейнерах все креветки, паста. И смотрите, как свечи придумали. Ой, тут у девчонок вообще роллы. Я в шоке, очень круто. Нет, иди нахуй. Это без... Блин, я теперь хочу у них и сыр у всех попросить, знаешь? Я им говорю, а можно я ваш столик сфоткаю? У всех по чуть-чуть наскребем. С мира по нитке. Вот он. Как-то по нитке, Лиз. Я не ожидала просто, что все будут так готовиться, понимаешь? Я тоже так не думала. Ой, вспышки меня снимают, я в шоке. Я только что доперла, что, оказывается, на баре продается сегодня напиток Pink Drink. Это какое-то шампанское с блестками. Это потому что, типа, блондинка в законе. А что на Шреке будет? Тархун? И еще вот эти Sea Candies, это самые популярные конфетки в Америке, шоколадные. Написано, что продаются в зоне мерча, то есть еще и сладенького можно зафигарить. У нас есть. У нас есть все, сладкое. У нас сладкое есть дома, сладкое дома. Лизу немного подморозила. Я ее активировала на вот такие действия. Фильм, кстати, еще не начался. Ага. Она, кстати, сказала, что ей не холодно. До этого, 5 минут назад. А Лиза неугомонная. Вы гляньте. Спорт везде. Сейчас белок будем вот этим добирать. Про спортик не забываем. Даже, братья, дышать не забываем. И вот у нас уже начался показ. Знаете, что мне больше всего нравится в просмотре фильмов с американцами? Вот конкретно в их культуре принято прямо активно реагировать на происходящее в фильме. She's a friend to the animals as well as a philanthropist. Welcome to Harvard. Круто, скажи. Это просто пиздец, мы уходим самые первые, потому что мы замерзли. Я говорю, Лиз, мы просто с тобой малины ведро сожрали и ушли. Чисто медведи, блядь. Пивка дрябнул, так это нормально. Все дело сделали. Я медведь, мне похуй на вашу блондинку в шоколаде. Мне бы быть в малине или в меде, нахуй. Всем доброе утро. У меня там Сатора Годжи лежит. Это мне Артур привез, когда приезжал из Нью-Йорка. И я очень ассоциирую Артура. У меня все время такое ощущение, что Артур сидит со мной в машине. Артурик, поехали на педикюрчик. На экспресс-педикюрчик в Кореятаун. 3, 2, 1, go! Первым делом мы с вами пришли в Blue Bottle. Видите, голубая бутылочка. Он находится практически только в азиатских районах, типа в Кореятауне, в Little Tokyo. Я ее обожаю, но прикол в чем? Я только что у меня принимал заказ, этот потрясающий мальчик на кассе, который волосы поправляет. И он такой говорит, боже, какие у тебя волосы, какой у тебя прекрасный стиль. И мне так приятно. Короче, Кореятаун и Little Tokyo — это мои любимые места в последнее время. Я тут бываю в неделю по 10 раз. Я его замучила. Я увидела вот это. Вау, посмотрите, какая у нас красота. У нас появился киоск
Киото стайл эспрессо. Я думаю, может быть, взять какой-то, такой необычный напиточек сегодня. Ой, еще лемон матча паунд кейк появился. Раньше его не было в блюботле. И в итоге я ему говорю, а что-то есть без сахара? Он такой, нет. Я говорю, а молоко поменять можно? Он говорит, нет. Я такая, ладно, давайте, короче, капучино горячее и все. Бамс. Он еще говорит, у меня сегодня перед тобой было 3 Лизы, представляешь? Я говорю, it's Liza's day today. И он такой, yeah, it's Liza's day today. Сегодня день Лиз, а значит... О, я же тоже с Лизой сегодня встречаюсь, потому что у нас сегодня... Кореатаун Day! Итак, мы с вами на педикюрчике. Это мой любимый салон корейский. По крайней мере, он лучший из тех, что я была в LA. Сейчас я жестко кайфую от дизайна кошачий глаз, поэтому, конечно же, мы делаем его. А вот мой любимка, который и татушки мои рассматривает каждый раз. Мне не описать те страдания, которые я испытала, ожидая Лизу, сидя у рулетки, по которой мимо меня проезжали суши. В какой-то момент я уже не выдержала и просто начала собирать нам стол. А вот уже и Лизочек-то пришла. Ура! Ой, господи, Лиза! Ты пока набери вот этого всего, да? Смотри, у них даже с мясом есть вагю. Вот такое у нас тут безобразие, но выглядит потрясающе. Я обожаю куру-суши. Тадакимас. Короче, Лиза думала, что у нее ничего не заказалось, и она заказала по 2 раза одно и то же. Ей сейчас приедут 4 рыбных ролла, 4 мясных. У нас будет весь стол вот так в роллах. Бля. Я как будто в каком-то этом заводном апельсине, если честно. Лизочка взяла себе десерт. Но мы еще сейчас поедем за Берт Папас. Это булочки, как профитроли, такие мягкие, вкусные, японские. Там много вкусов, да? Очень много вкусов. Это вот такие вот булочки, пафсы с разными начинками. Видишь, какие есть, Лиз? Крем-брюле, паф. Green-tea collection есть. Очень много вкусов. Original cookie dough, медовое, значит, масляное, Oreo cookies. Вот они, вот оно. Итак, вот такие у нас булочки. У меня с убе, сверху убе сладкая картошка, а внутри темный шоколад. У Лизы двойной зеленый чай. Вы что, издеваетесь? А как это? Шире! Смотрите, у нас здесь всякие, значит, корейские заведения, потому что Корея таун. И тут есть Париж багет, потому что корейцы обожают булочки сладкие. Видите, вон там вкусные булочки. За ними приходят все корейцы. Париж багет, помнишь? Мы Поняла. в Корее его обожают просто. Реально? Да, мы же с тобой туда первым делом пошли, когда мы встретились. Очень голодные и решили зайти в Париж багет рядом с моим домом. Вообще, это пекарня в Сеуле на каждом углу, но я вам так скажу. В любом сэндвиче как будто чувствуется сахар, но к этому быстро привыкаешь. Сюда мне быстро. Потом вон дайсо японский, да, вот этот вот как фикс прайс. Но нам надо в продуктовый. Мне вот в этих продуктовых нравится то, что у них вот такие манго очень свежие и красивые. Но я вам хотела показать розовый ананас. Не... Вот так, смотри, рамбутанчик, пожалуйста, персики, 3 штуки. Вот сувенир такой вот и вези, да? Ну, выглядит Pinterest. Короче, там запретили снимать, но я очень аккуратно. Видите, какие тут и онигирики, и нигирики, и тофу-скины, вообще все. Нудлсов очень много. Редьки у нас pickled, как маринованные. Традиционное корейское желе, вот такое, коньяку. Ну, то есть, по-моему, это японское. Короче, Лизу интересует только фраппучино и вот этот отдел с молочкой. А я вот смотрю чисто на это, на мотти и на булочки. Только на это падает мой взгляд. И еще, конечно же, рыбные отделы в азиатских супермаркетах, они самые лучшие. Тут и рыба прям такая сочная, жирная и дешевле гораздо. Да еще и нарезать вам ее могут 10 способами. Мы обожаем вот эту тобика. Я нигде, ну, в Москве их вообще точно нет. Не знаю, чтобы они вот так вот отдельно продавались. Икра Тобика звучит так забавно, как будто Тобик это имя какое-то. Тобика, друга моего. Тобика моего с 5-го друга. этажа-то Тобик. Его и курочка. А вот это мороженое Милон, это самое-самое вкусное в мире мороженое. Меня Лиза умоляет, чтобы мы что-то купили и съели. Но мы не съедим 8 мороженых, дорогая моя. Но это правда очень вкусно. Оно и как замороженный лед, и одновременно молочное. Приехали теперь в Шибуя, ЛА. Это тоже в Кореятауне находится. Это косметический магазин, где я как раз покупала себе бесцветную тушь для бровей и для ресниц. Ну-ка, скажи-ка мне артикул быстренько. Артикул сейчас покажу. Короче, тут вот такая вот шикарная японская косметика. А такая дешевая-то, а? Шибуя. Смотрите, какие Hello Kitty заколочки гавайские. Тоже гавайские. А вот это прям под мой аутфит сегодняшний. Ребята, они еще и с запахом яблочного пирога. Лиза, это надо брать.
Это надо брать и ходить в самолете их надеть и лететь. На весь самолет будет пахнуть яблочным пирогом. Вот, ребята, я нашла. Смотрите, она выглядит, что вот так. Вот вам артикул. Если где-нибудь увидите вот такую вот тушь, берите. Вот я только что еще протестировала вот эту, которая типа розовенькая. Она тоже красивый очень дает оттенок. Они такие еще все миниатюрные, блин. Она примерно на бровях выглядит вот так, типа. И вот такие у них сейчас еще духи прикольные, всякие с разными ароматами, но мне очень понравился с зеленым чаем, с чаем улунг, типа, очень вкусно пахнет. Мне больше всего нравится в этой косметике то, что все миниатюрное, потому что, например, палетки с большими рефилами у меня вообще не расходуются, а здесь как такой шведский стол. Взял себе миниатюрок и довольный. Ну и, конечно, милейшие дизайны. Котики, собачки. Чудо просто. Я взяла себе вот такую вот тушь коричневую, она офигенно выглядит на тестере, просто такая, знаете, как красно-коричневая, немножечко грязная. Я не знаю, что со мной сделала эта тушь, но после того, как я ее купила, я больше ничего не снимала. Anyway, спасибо большое всем за то, что посмотрели этот влог. Я уверена, что он вам понравился. Если это так, пожалуйста, поставьте палец вверх, помогите. Поможите мне продвинуть видео. И напишите какой-нибудь комментарий приятный. Напишите приятный комментарий в комментариях. Приятный комментарий. Всем пока. Дорогие Долли Винг. Что вы имеете против моего канала на YouTube?